Ми всі пам'ятаємо недавній випадок зухвалого викрадення лавочок для відпочинку у дендропарку. Дружба наступний сюжет. Ні анонсувати, ні коментувати бажання немає. У дендропарку черговий акт вандалізму. 12 лавочок для відпочинку було встановлено на алеї дендропарку до дня перемоги. Після викрадення чотирьох спасибі соціальному партнеру міської влади ЛКМЗ, який пішов на зустріч, лави було відновлено, розповідає директор комунального підприємства Парк Олександр Поляков. Щодня парківці працюють у парку, намагаючись привести його у цивілізований стан. Зранку вівторка комунальники стали свідками демонстрації, самі не зрозуміли чого. Демонстрація не знаю чого, просто зняти бруски з двох лавочок. нас сидений. Это показать заводу, вы дарите нам городу, мы вам демонстрируем, как мы к этому относимся. Демонстрация руководству города и нашему коммунальному предприятию. Вы поставили урны, убираете аллеи, вырезаете сухие ветки, мы будем вам вот такое показывать. Это демонстрация прежде всего тем бабушкам и родителям, детьми, которые сидят, отдыхают на этих лавочках. Это отношение к ним, к нашим жителям, этих людей кому показывать? Это ж нам показывать, нам, всем тут, которые ходят в этот парк. Вот было красиво, стояли лавочки, убранный мусор. Сняли эти бруски, вот она стоит, лавочка, да, вот получить эти, да? Куда можно деть эти бруски? Куда их, я не знаю, их дрова не пойдут. Куда-то покрашенные бруски, не знаю, это специально взять одну лавочку крайнюю и с той стороны, именно сиденье, снять эти бруски. Коли вандалов затримают, керівник коммунального підприємства має бажання желание їхньому их нему їм Если им там присудят какие-то общественные работы, я хочу взять свое коммунальное предприятие на месяц к своим людям, которые убирают этот парк, восстанавливают его на перевоспитание. Вот у меня такое желание личное. У меня другое есть желание, но я на камеру не могу сказать, как у меня когда я увидел состояние этих лавочек, как у меня возникло желание. Данный выпадок это выклик, уважаемый мій голова. Причем выклик до громады места в село. Это издержки, издержки нашей общественной жизни. Это, к сожалению, ложка дюхтя, бочка меду. Но ничего, мы с этим справимся. Мы с этим справимся. Будем применять и технические методы воздействия на эту ситуацию. Я имею в виду, когда мы уже дойдем на том, что ФОК начнем закладывать, начнем работу, мы точно будем туда подводить электроснабжение, в том числе и освещать аллею, и, естественно, будем применять приемы видеонаблюдения, которые нам позволят все-таки ну, людей, которые считают допустимым вакханалию и варварство, поставить просто на свое место.